Выпускали ли когда-то мотоциклы под брендом Audi? Ответ на этот вопрос можно найти в музее в городе Аугустбург, где собрана шикарнейшая коллекция мотоциклов ДКВ и МЗ за всю историю компании. Здесь представлено сотни экземпляров в абсолютно аутентичном состоянии различных мотоциклов немецкого производителя. Подпишись на канал, чтобы не пропустить подробный рассказ об этом музее.